Оснащена надежным бесщеточным двигателем, а работает от единого аккумулятора линейки Vortex XLT. Инструментов много, аккумулятор один. Автоматическая смазка цепи значительно продлевает срок службы инструмента и упрощает рабочий процесс. Натяжение можно легко отрегулировать благодаря бесключевой системе. Пила оснащена тормозом безопасности, а на шине установлен защитный кожух. Длина шины 20 см, максимальная глубина пропила 180 мм. Цепь на 46 звеньев, шаг цепи 1/4 дюйма. Аккумуляторная мини-пила Vortex. Сделано хорошо.